Здравствуйте! Снова с вами я, Мисс Софи. И вы на канале Мисс Софи ТВ. Сегодня я буду открывать коробку с Джорджем и папой Свином, где они находятся на кухне. Вот сейчас я ее принесу. Вот наша коробка. Вот так вот она выглядит. Тут вот Джордж, папа. Сейчас будем открывать. Так. Мне бы еще... с вот этой стороны она открывается. Сейчас я возьму ножницы. Вот ножницы наши. Мы их возьмем и разрежем. Вот как это у нас все красиво выглядит. Сейчас достаем. Вот это вот у нас стульчик. Тут 4 стульчика, так я понимаю. Стульчика и стол. У нас есть также такая вот плита. Ничего не открывается, к сожалению. Она вот такая вот. Но ничего страшного, мы ее вот так вот поставим. Также у нас есть холодильник. Вот он открывается. Еда как бы лежит. Вот. Закроем. Холодильник. Вот у нас тут плита будет, кстати. Тут холодильник. Вот наш хороший папа Свин. Как он говорит. А вот наш Джордж маленький. Вот они. Что-то они не стоят. Вот папа Свин стоит. Накаркала не стоит. Ну вот и маленький Джордж. Сейчас у нас прилагается вот такая вот еда. К этому набору прилагается вот такая вот еда. Так вот она вся выглядит. Сейчас я ее разрежу и будем доставать. Нет, резать не надо. Откроем. Это вот, я так понимаю, у нас пончики. Пончики на подносе. Мы их положим на стол. Также у нас есть сок. Даже это, наверное, лимонад. Да, это лимонад. Также у нас есть какая-то пепси. И вторая пепси. Это вишневая, а это клубничная. Вот так. Папа Свин упал. Эх, вставай, папа Свин. Он у нас посидит пока. Это вот у нас крупа какая-то, или может быть и каша быстрая со сливой. Вот мы ее тоже на стол поставим. У нас вот это вот пицца. Вот пицца. Это пицца такая с вишней. Да, это пицца. Это не вишня, это помидоры. Пицца. Это вот королевский торт. Смотрите, какой торт. Вот бы такой был настоящий. Ну ладно. Торт. Это у нас, так я понимаю, мед. Это мед у нас такой. Мне уже некуда девать это. Это вот у нас такие, наверное, коктейли молочные. Это вот у нас молоко какое-то такое непонятное. Это у нас хлебница. Это батон. Все, тут больше ничего нет. Сейчас я буду с вами, к сожалению, прощаться. И со мной попрощаются мои друзья. Так?
Джордж и папа свинья. До того, как мы попрощаемся, пожалуйста, подписывайтесь на мой канал, смотрите меня. И, конечно же, присылайте много-много лайков. Всем пока-пока. И от меня тоже.